Пане Романе, хотів би згадати ще зустріч Путіна і Кім Кимчам в КНДР. От є вже реакція наступна Держдепу Сполучених Штатів Америки, тому що в Конгресі пропонували визнати Росію країною країну спонсором тероризму. Так, от посилення санкцій кажуть в держдепі ефективніше за визнання Російської Федерації спонсором тероризму, і вони один з аргументів наводять, що будуть проблеми з гуманітарними допомогами, якщо Росію визнають спонсором тероризму. Самые лучшие санкции это санкции Малюка Будана. Вот они работают. Тогда идет уничтожение российских отраслей, которые работают на военную промышленность России, вообще на военку российскую. Вот это санкции. А то, что говорит Госдеп, Белый дом, это попытка и рыбку съесть, и на Путина сесть одновременно, еще и попрыгать для удовольствия называется, рассказывая какие-то сказки о том, что гуманитарное право где-то будет нарушено. Да, россиянам только шару какую-то дайте, они сами разнесут по всей, по всей России, потому это, это вообще не проблема. А то, что Белый дом, непосредственно Байден, уже в э, сговоре с россиянами по разным аспектам. Один из них это вот именно непризнание России э, террористической организации хотя э, все признаки налицо. Сотни тысяч убитых украинцев. Какие еще признаки надо? Миллионы нужны для того, чтобы э, э, Российскую Федерацию признать э, террористом. То есть э, здесь э, видно вот, это прямая заинтересованность, еще раз повторюсь, этой Байденовской, обамовской администрации для того, чтобы, не дай бог, Путину не наступить на мозоль где-то. А сказками про гуманитарные механизмы это они прикрывают как раз вот это, такого рода договоренности. В чистом виде государство спонсор терроризма. Причем само в этом призналась. ЧВК Вагнер была признана террористической организацией. Путин конкретно признавался в том, что он финансирует эту террористическую организацию? Что еще надо для того, чтобы признать государство спонсор, спонсором терроризма, российское государство? Ударит по себе любимым, вот где проблема. То есть торговля с Россией, и не только, естественно, Соединенных Штатов, а во всех причастных к этому действу, к столованию в, России, в российских углеводородах в том числе, естественно, именно это и останавливает. Ну и еще, может быть, какая-то Будущее, будущее сотрудничество, каких-то процессов, которые не дадут возможность совершиться, если будет Россия признана спонсором тероризму. Пане Романе, також про США. Далі поговоримо. Заява про те, що повинна робити Україна, стратегія загалом успіху України у війні проти Росії, на думку США. Е, найцікавіше, що це висловила не перша особа держави, а це є помічник державного секретаря США у справах Європи та Азії посол Джеймс О'Брайен. Ось це ця особа. Він сказав наступне: для успіху України у війні необхідно передусім позбавити Російську Федерацію можливостей просуватися на сході, каже О'Брайен, і використовувати ближні вогневі рубежі та завдавати Україні економічних збитків у підсумку. Загалом він каже, що крім того, зазначив цей от е, держ департамент США. Визнання успіху України також полягає в тому, щоб вона, зрештою, могла контролювати всю свою міжнародну визнану територію. Ну Це все добре сказано, але чому каже якась така особа, вибачте, при всій повазі там третього ешелону. Ну, це, скоріше, пытаются вбросить для проверки обратного ефекту. Ну, тобто, це вброси, так называемые, для. снятие температуры по больнице. Это, это происходит у нас так же само. Помните, мы недавно говорили, что э, один из послов наших, по-моему, Сингапура, в Сингапуре, в Сингапуре э, зарядил информационное про пространство о том, что Украина рассматривает возможности э, побывать на китайском саммите мира, э, организованном китайцами. И это вот вброс такой для того, чтобы посмотреть, чтобы не сразу били, допустим, по канцелярским крысам, а вот таких малых, малых крысенышей запускают где-то вдалеке, для того, чтобы они этот вброс сделали. Здесь та же самая картина. То есть примерно запускается, на посмотреть называется, как отреагируют. Да плохо на это надо реагировать. Почему? Потому что вот такая концепция, дать нам что-то, чтобы мы удержали россиян от продвижения, это значит практически подставить Украину под капитуляцию. Именно под капитуляцию, потерю наших областей, потерю наших земель. Если уже что-то давать, так надо давать для того, чтобы уничтожать российскую армию на российской территории, в том числе и F-16 нужны. Это ж не для того, чтобы остановить продвижение, для того, чтобы уничтожить российские объекты, находящиеся, допустим, на дальностях в 900 километров. То есть, это вот Энгельса, и дальше еще нужны ракеты, джазмы и так далее и тому подобное. Потому такие вбросы это реальный вброс, для, для того, чтобы посмотреть, а, а насколько минимально, допустим, можно, как можно уменьшить то ту, ту помощь, которую э, должны уже, уже получается должны, согласно закону американские власти, Белый дом нам, допустим, передавать. Мы, мы видим уже уменьшение. Помните, с одного миллиарда сейчас уже помощь сто с чем-то миллионов. Десять раз уменьшили э, помощь Украине. Это только для того, чтобы вот, ну, не дать где-то как-то россиянам куда-то продвинуться на востоке, но дают россиянам продвинуться до границ Донецкой области. Это уже четко понятно. То есть недостаток вооружений, уменьшение поступлений, то есть уменьшение помощи с миллиарда до 100 с чем-то миллионов, это как раз возможность россиянам выйти на границы Луганской и Донецкой области. Вот, вот, по крайней мере, то, что видно, исходя и от земли. Если смотреть то, что делается на земле, не витается в облаках и не выбрасывается в информационное пространство, на земле мы теряем Донбасс на данный момент. И в ближайшее время россияне увеличат давление по некоторым позициям. А как раз для этого нам надо, как говорят вот американцы, ну, это, естественно, в кавычках, нам надо всего лишь то, то чтобы как-то задержать россиян, попытаться задержать на Восточном фронте. Ну, спасибо большое, конечно, за такую помощь. До речі, та, от ви згадали, сьогодні мають оголосити пакет допомоги Сполучених Америки, там він на 150 мільйонів Доларів зважаючи, яка зараз ситуація на фронті. Очевидно, що це буде вкрай мало для е, того, аби тримати фронт. Е, пане Романе, та справді біля очеретного зараз дуже складна ситуація. Наші бійці кажуть, що пруть вони дуже сильно в напрямку траси Покров Скостянтинівка. Серед наших е, союзників зараз ще по фронт згадаємо. Е, Іспанія передає черговий пакет, і там такі необхідні для нас є ракети для комплексів Петріот. Это уже следующий, втор, ну, это вторая часть пакета, или один, или там второй, неважно, это очередной пакет. Испания, мы несколько раз говорили, испанцы молодцы, они поставили, сейчас ставят производство ракет ФАК-3 для патриотов, это противобаллистические ракеты, это, это расходники, расходники, которые в основном будут использоваться для уничтожения основного вида ракет, это баллистика. Вообще в этой войне уже понятно, что легко сбиваются крылатые ракеты и очень тяжело сбиваются баллистические ракеты. И для уничтожения основных средств, то есть баллистики, надо достаточное количество как самих патриотов или там СМТ, как самих комплексов слежения и пусковых установок, так и расходников. То есть ракеты это расходники, потому испанцы молодцы, наперед смотрят, но с этим пакетом скорее всего будут переданы еще и «Леопарды-2», и очень большая, большая номенклатура другой техники. Испанцы нам очень сильно помогают. Скорее всего, это подключились испанская корона, так называемая. Там есть серьезные последователи монаршего дома, довольно-таки состоятельные люди. Испанская корона сотни лет была одним из основных держателей богатств европейских. И, скорее всего, что-то еще в кубышках осталось. То есть, поскребли по сусекам, и это, естественно, говорю с положительной риторикой, то есть поскребли по сусекам, и, естественно, мы получаем от Испании достаточно большое количество военных систем. Помните, в свое время испанцы начали нам передавать в большом количестве те же хоуки, которые у них стояли, пылились, они тут же их поставили, поставили в строй, нам передали хоуки до сих пор, Работу та предшественники Петріотов по шкалі времени розбросить. Тобто іспанці дуже много нам допомагають. Бальшою спасибо іспанському народу, іспанської короні. За це. пане мене по фронту, що відомо, що наші оборонці розбили серйозну колону техніки. І живої сили ворога. В районі Мар'їнки ми з вами неодноразово згадували. Це є насамперед пункт Георгівка і поруч є Побєда. От, власне, вони е, пішли в напрямку побіди. Вони неодноразово вже розповідали, що це е, непростий і важкий плацдарм е, ведення бойових дій. Так, от мінімум 5 танків було ушкоджено, знищено е, бронемашини і живу силу. Е, з Побєди, очевидно, я так розумію, вони рухались про те, що ви казали, та, аби зайти в тил Вугледару. Да, они, они пытаются э, в, перерезать э, одну из нитей в сторону Углидара. Это она вот с Константиновки чуть севернее. Это там они пытались двигаться, э, идет на Углидар, а дальше, естественно, у них задача, конечно, выйти на Курахово. Э, то, что россияне сейчас уже колоннами э, двигаются, продолжают, по крайней мере, это движение говорит, э, это подтверждает то, что мы с вами несколько раз говорили. Под, подошли резервы российские ближе к линии боевого соприкосновения. Со 100-километровой до да, глубины они подошли уже где-то на 30-километровую, если так вот посмотреть по карте, где-то от Волновахи до Горловки через Донецк э, расположено до примерно около сотни, 90-100 тысяч россиян сейчас как раз и техника, технику подтянули. И вот мы видим эти колонны, которые уже формируются, пытаются двигаться по основным направлениям в сторону Покровска, то есть это движение на Курахово через Юрьевку Маленькая Юрьевка Курахова ⁇ это дорога э, прямая. А дальше с, с Курахова э, движение в сторону Селидова и Покровска. Ну, по крайней мере, одно из направлений. Еще одно это Черетинская, тоже на Покровск, только севернее. Ну, а на Карловке, скорее всего, не упрутся все-таки в карловские водохранилища и пока э, не обойдут нашу, нашу карловскую группировку, они дальше не продвинутся. Там довольно-таки серьезный перепад высот буквально сразу за Карловкой. Восточнее тут же идет подъем на несколько десятков метров по высотам. Этот, этот подъем они сходу не преодолеют. Я думаю, как раз один из вариантов – это нашим войскам отойти на и правый берег Карловских водохранилищ и дальше удерживать россиян на, этом, на, этом, на этой высоте. Смотрим, как будет разворачиваться событие. То есть там есть генералы, которые оперативно уровня, Содаль в том числе, которые разбираются в этой ситуации. Пане Романе, якщо говорити про от напрямок, які ми згадували, Торецьке, так, це Шуми і Північне, просування ворога, Як ви вважаєте, наскільки це є успіх для окупантів, тому що от кажуть, що там оборона, та й ви казали, пригадую, що турецький є таким от хорошим підвищенням рельєфним, за задумом мали би значно більше кажуть так. Бійці знову ж таки, росіяни мали би значно більше втратити живої сили, техніки, сил та засобів при такому просуванні. В этом и есть вопрос. Действительно, ну, высота сама себя не обороняет, конечно. То есть для этого нужны э, части, правильно расположенные воинские, достаточное количество сил средств в этом направлении. А вот э, россияне воспользовались неграмотно не проведенной ротацией. Вот движение со стороны горловки на Торецк, они, они его отследили то есть ротационные механизмы, они заметны, подготовка к ротации заметна, они отследили в момент выхода одной части, и еще не зашла другая, в это время провели такой маневр, то есть, ну, это было запланировано с их точки зрения, это понятно, то есть, но, тем не менее, маневр удачный, они ближе подошли к Торецку. Торец, действительно, если его оборонять, грамотно, то ему очень сложно взять сходу со стороны Горловки, почему россияне Торецк за, за 10 лет практически э, ни разу в, ту, в сторону Торецка не двигались. Из-за этой причины сложно. Поч господствующая высота, э, там подходы э, да, довольно-таки сложные со стороны Горловки. Это со стороны, допустим, той же Клещеевки-Андреевки с севера, там чуть попроще, или, допустим, со стороны Константиновке, это если россияне прорвутся с очеретина на Константиновку, там проще заход. А вот с Годловки на Торец практически, ну, очень сложно, по крайней мере, выполнить такие боевые операции. Вот только в таком случае, когда практически пустые позиции. То есть россияне зашли на пустые позиции практически. Отвели одни части, вторые не зашли. Это вопрос, это вот как раз вопрос к командованию и к принятию решения, к профессионализму тех командиров, которые на этом участке фронта за него отвечали. Это может быть та же проблема, о которой я говорил, не кадровые военные, не кадровые, то есть мобилизованные, либо из-под палки мобилизованные, просто не по разным позициям. Ну, нельзя со всех сделать военным, поверьте, не получается. Как со всех нельзя сделать поваров, хирургов, летчиков и так далее и тому подобное. Не со всех получается военные. Военные — это определенная каста, причем она, она генетическая, я бы так сказал. Она связана с, с определенными законами развития общества, и не больше там, 1% от общей популяции может быть военными. И вот когда в этот, вернее, не в этот 1%, а когда в воинские части, особенно на командные, на командные должности, попадают люди профнепригодные по вот этим как раз причинам, происходит вот так вот такая беда. Но купировать можно это, то есть если будет сейчас достаточное количество туда выделено дополнительных сил, средств, купировать это попытку россиян выполз выползок этот российский, его, в принципе, можно купировать. Может быть нет смысла, допустим, их отгонять обратно, mm -hmm. но по крайней мере остановить на этом на этом на этой позиции там вот